Дорогие мои, с вами отец Петр. Сегодня мы поговорим о том, что пугает людей больше всего, о том, что происходит ночью, в тишине, когда весь дом спит, а вы вдруг просыпаетесь. Открываете глаза в темноте, смотрите на часы, 3 часа ночи, и слышите это: стук, шорох, скрип, шаги. Что-то, чему нет объяснения. Сердце начинает биться быстрее. Вы лежите, не шевелясь, и прислушиваетесь. Может, показалось? Может, это кот? Может, соседи? Но в глубине души вы чувствуете: нет, это что-то другое. Что-то, от чего по спине бегут мурашки. И хочется натянуть одеяло на голову, как в детстве. Мне рассказывают об этом постоянно. Каждую неделю ко мне приходят люди, разные, взрослые, образованные, и говорят одно и то же. «Батюшка, я просыпаюсь в 3 часа ночи, каждую ночь, и слышу звуки. Что это значит? Что мне делать?» Сегодня я отвечу на все эти вопросы, честно и подробно. Расскажу, почему именно 3 часа ночи, что говорит об этом церковь, какие звуки опасны, а какие нет, и самое главное, как защитить себя и свой дом. В конце я прочитаю особую ночную защитную молитву, поэтому досмотрите обязательно. Подпишитесь на канал, нажмите колокольчик и давайте начнем. Первый вопрос, который задают все. Почему именно 3 часа? Почему не в полночь, не в час, не в 5 утра? Что такого особенного в этом времени? Дорогие мои, 3 часа ночи – это не случайное время. В духовной традиции церкви это время имеет особое значение. И вот почему. 3 часа дня – это время, когда Господь наш Иисус Христос испустил Дух на кресте. 3 часа пополудни – момент величайшей жертвы в истории человечества. Момент, когда Бог отдал своего Сына за наши грехи. Момент абсолютной победы любви над смертью. И 3 часа ночи – это зеркальное отражение этого момента. Перевернутая, искаженная, темная сторона. Если 3 часа дня – время божественной жертвы, то 3 часа ночи – время, когда темные силы пытаются заявить о себе, насмехаются, пародируют, передразнивают святое. Святые отцы называли этот час часом насмешки. Потому что лукавый всегда пытается подражать Богу, но наоборот – перевернуть, исказить, осквернить. И если Христос совершил свою жертву в 3 часа дня, то враг активизируется в 3 часа ночи. Именно поэтому в монастырях в это время читают особые ночные молитвы. Монахи встают и молятся, закрывая духовную брешь, наполняя этот темный час светом. Но что делать нам, обычным людям, когда мы просыпаемся в этот час и слышим то, чего слышать не должны? Давайте разберемся. Самый распространенный ночной знак – стук. Люди слышат его в стену, в окно, в дверь, в пол, в потолок. Иногда одиночный, глухой и тяжелый. Иногда серия, 3 удара подряд. Ко мне пришел мужчина, Николай. Крепкий, здоровый, неверующий, но напуганный до белизны в лице. Рассказывает: «Батюшка, я не верю ни в Бога, ни в черта, но то, что происходит у меня дома, я объяснить не могу. Каждую ночь, ровно в 3 часа 15 минут, стук в стену спальни. 3 удара. Медленных, тяжелых. Как будто кто-то стучит кулаком изнутри стены. Я проверил. За стеной квартира соседей. Они спят. У них тишина. Я вызывал сантехника. Трубы в порядке. Вентиляция в норме. А стук продолжается. Каждую ночь. И после него холод. Ледяной. Как будто окно открыли зимой. Но окна закрыты». Я спросил: «Николай, что произошло в вашей жизни перед тем, как начался стук?» Он задумался и ответил: 3 месяца назад умер мой отец. Мы были в ссоре, не разговаривали 2 года. Я не приехал на похороны и не был на кладбище ни разу. Вот и ответ, дорогие мои. Стук – это стук души. Душа отца стучится к сыну. Просит прощения. Или просит, чтобы сын простил. Просит молитвы. Просит,
чтобы его не забывали. Я сказал Николаю: «Поезжайте на кладбище, встаньте у могилы и скажите: „Прости меня, папа, и я тебя прощаю“. Потом придите в храм, закажите панихиду, поставьте свечу за упокой и начните молиться за него каждый день». Николай, неверующий человек, послушался. Не потому, что поверил, а потому, что был в отчаянии. Через неделю позвонил. Голос дрожит. «Батюшка, стук прекратился. В ту же ночь, когда я съездил на кладбище. Тишина, покой. И мне приснился отец», — улыбается. «Впервые за 2 года мне не страшно спать». Но не всякий стук от усопших. Бывает и другой стук, от лукавого. Как их отличить? Стук от души усопшего обычно сопровождается грустью, тоской, ощущением присутствия родного человека. Вам тяжело, но не страшно. Скорее больно. Стук от нечистой силы – другой. После него леденящий страх. Ужас, паника, ощущение чужого враждебного присутствия. Холод. Иногда запах. Неприятный, тяжелый. Если стук вызывает страх, немедленно перекреститесь. Прочитайте «Да воскреснет Бог». Окропите комнату святой водой, и враг отступит. Второй ночной знак. Вы просыпаетесь в 3 часа ночи в холодном поту. Сердце колотится, тело дрожит. Но вы не помните никакого сна. Просто резкое пробуждение, как от удара. И ощущение, что в комнате кто-то есть. Это один из самых тревожных знаков. И он может означать 2 вещи. Первая – духовная атака. Враг рода человеческого нападает на нас именно тогда, когда мы наиболее беззащитны – во сне, ночью, в 3 часа. Он пытается посеять страх, отчаяние, тревогу. Он хочет, чтобы вы не спали, чтобы ослабли, чтобы потеряли силы, и физические, и духовные. Пришла ко мне женщина, Марина. Месяц не спит нормально. Каждую ночь пробуждение в 3 часа. Пот, страх. И потом до утра лежит без сна, со стучащим сердцем. Врачи сказали – нервы. Прописали таблетки. Не помогло. Я спросил: «Марина, вы молитесь перед сном?» Она: «Нет, батюшка, давно не молюсь. Давно не была в храме. Некогда». Вот оно, некогда. Это слово, за которым прячется враг. Некогда молиться, некогда ходить в храм, некогда думать о душе. А у врага всегда есть время. Он не спит, он ждет. И когда вы снимаете духовную защиту, он входит. Я дал Марине простое правило. Каждый вечер перед сном перекреститься, прочитать «Отче наш», «Богородица Дева радуйся» и «Да воскреснет Бог», окропить подушку святой водой и лечь спать с молитвой на устах. Через 3 дня Марина позвонила. «Батюшка, я сплю. Впервые за месяц. Сплю до утра. Никаких пробуждений, никакого страха. Как будто кто-то поставил стену между мной и тем, что меня будило». Именно так, дорогие мои. Молитва – это стена. Крест – это щит. Святая вода – это меч. Враг не может пройти через эту защиту. Но есть и второе значение ночного пробуждения в поту. Иногда это не атака, а призыв. Бог будет вас для молитвы. Вспомните, монахи встают в 3 часа ночи молиться. Может быть, и вас Господь призывает. Если вы проснулись в 3 часа и чувствуете не страх, а тихое беспокойство, легкую тревогу за кого-то из близких, встаньте и помолитесь. Возможно, именно сейчас кому-то из ваших родных нужна молитвенная поддержка. Возможно, кто-то в беде, и Бог разбудил вас, чтобы вы помолились за этого человека. Третий знак – это не стук, а другие звуки. Шаги, скрип, шепот. Звук, как будто кто-то двигает мебель, или как будто открывается дверь, а все двери закрыты. Люди часто стесняются об этом рассказывать, боятся, что их примут за сумасшедших. Но я слышал эти истории сотни раз и знаю, люди не выдумывают. Пришла семья. Муж Дмитрий, жена Анна. Переехали в новую квартиру. Вторичное жилье,
Старый дом, Сталинка. И с первой же ночи начались звуки. Анна рассказывает. Шаги в коридоре. Медленные, тяжелые. Как будто пожилой человек ходит. Туда-сюда, туда-сюда. Мы выходим — никого. Потом скрип на кухне. Как будто кто-то открывает шкаф. Выходим — все закрыто. А однажды ночью я отчетливо слышала вздох. Тяжелый старческий вздох. Прямо у изголовья кровати. Дмитрий добавляет. Я человек рациональный. Но когда я услышал этот вздох, у меня волосы встали дыбом. Это был не звук из трубы, не ветер. Это был человеческий вздох. Живой, рядом. Но в комнате никого. Я спросил, вы знаете историю квартиры? Кто жил здесь до вас? Выяснилось, в квартире жила одинокая пожилая женщина. Умерла здесь же. Тело нашли через неделю. И квартиру продали наследники, которые ни разу не приехали. Ни на похороны, ни в церковь. Ни одной молитвы за упокой не было прочитано. Душа этой женщины осталась привязана к месту, где она провела последние годы. Не потому что она зла, а потому что ей не помогли уйти. Не помолились, не проводили. Я пришел в квартиру, осветил каждую комнату, окропил святой водой, прочитал молитвы за упокой рабы Божьей, узнали имя через соседей, ее звали Зинаида. Отслужил панихиду в ближайшем храме. Звуки прекратились в ту же ночь. Дмитрий и Анна живут в этой квартире уже 4-й год. Тишина, мир, покой. Мой совет, если вы переехали в новое жилье и слышите странные звуки, первым делом осветите квартиру, пригласите священника и узнайте, если возможно, кто жил здесь до вас. Помолитесь за этих людей. Это может быть все, что нужно. Дорогие мои, мы разобрали 3 знака. Подпишитесь, поставьте лайк, напишите «Защита» в комментариях. Продолжаем. 4-й ночной знак – один из самых страшных. Вам снится, что кто-то или что-то давит на грудь, садится на вас, душит. Вы не можете пошевелиться, не можете кричать, не можете дышать. Это называют сонный паралич, но я расскажу вам, что за этим стоит на самом деле. Медицина объясняет сонный паралич просто. Мозг проснулся, а тела еще нет. Мышцы заблокированы, отсюда ощущение неподвижности. Галлюцинации – побочный эффект. Но почему тогда люди во всех культурах, во все времена, на всех континентах описывают одно и то же? Темную фигуру, давление на грудь, удушье. Невозможность произнести ни слова. И, самое важное, облегчение приходит только когда удается мысленно произнести молитву или имя Божие. Если это просто сбой мозга, почему молитва помогает? Пришел ко мне молодой человек, Алексей, 25 лет, атлет, здоровый, сильный, но лицо серое, под глазами чернота. Не спит уже 2 недели нормально. Рассказывает, каждую ночь одно и то же. Просыпаюсь, не могу пошевелиться. Тело как каменное. И чувствую, на груди кто-то сидит. Тяжелый. Я не вижу, но чувствую. И давит. Давит так, что ребра трещат. Я пытаюсь крикнуть, ни звука. Пытаюсь дернуться, ничего. И длится это вечность. А потом отпускает. И я лежу в поту, задыхаюсь, и до утра боюсь закрыть глаза. Я спросил, Алексей, чем ты занимался перед тем, как это началось? Он замялся. Потом признался. Мы с друзьями, баловались. Вызывали духов через доску. Спиритизм. Ради смеха. Мы не верим в это. Просто развлечение. Вот так, дорогие мои. Развлечение. Ради смеха. Они открыли дверь, и через нее вошло то, что не смешно. То, что не уходит по первому требованию. То, что приходит ночью и садится на грудь. Спиритизм, гадание, карты Таро, вызывание духов – это не игра. Это приглашение для темных сил. И они принимают приглашение с радостью. Я сказал Алексею, первое – исповедуйся. Покайся в том, что участвовал в вызывании духов. Это тяжкий грех. Второе – причастись. Третье –
Каждый вечер перед сном читай «Да воскреснет Бог». И 90-й псалом «Живый в помощи Вышняга». 4. Повесь крест над кроватью и положи Евангелие на тумбочку у изголовья. Алексей сделал все. Исповедовался, причастился впервые в жизни. Начал читать молитвы. В первую ночь паралич повторился. Но в этот раз Алексей вспомнил мой совет. Если не можешь говорить, произнеси мысленно: «Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя». Он произнес мысленно, и давление исчезло мгновенно. Как будто кто-то сдернул невидимое одеяло. Через неделю приступы прекратились полностью. Алексей пришел в храм, другой человек. Глаза живые, улыбается. Говорит: «Батюшка, я теперь верю. Не потому, что мне кто-то рассказал, а потому, что я сам почувствовал и силу тьмы, и силу молитвы. И второе сильнее». Запомните, дорогие мои, если вас мучает сонный паралич, это не сбой организма, это духовная атака. И лечится она не таблетками, а молитвой, исповедью и причастием. И никогда, слышите, никогда не играйте с оккультизмом, даже ради смеха. Тьма не понимает шуток. 5 знак. Вы чувствуете страх или тяжесть в определенном месте дома. Не во всей квартире, а в конкретной комнате, в конкретном углу, у конкретной стены. Вы заходите туда, и вас как будто обдает холодом. Настроение падает, хочется уйти. Дети отказываются спать в этой комнате. Кошка обходит этот угол стороной. И вы чувствуете, там что-то есть, что-то невидимое, но реальное. Пришла ко мне пожилая женщина, Тамара Ивановна. Рассказывает: «Батюшка, у нас в доме есть комната, бывшая детская. Внуки выросли, комната пустует, и в ней нехорошо. Я туда захожу, и у меня сердце начинает колотиться. Давление подскакивает. Хочется бежать, даже днем. А ночью даже мимо этой двери ходить страшно. Кошка наша Мурка в эту комнату не заходит. Сядет на пороге и шипит в темноту. Шерсть дыбом. Животные чувствуют то, что мы часто не замечаем. Если ваша кошка или собака избегает определенного места, обратите на это внимание». Я пришел к Тамаре Ивановне домой, вошел в ту комнату. И я вам скажу честно, за 30 лет священства я научился чувствовать такие вещи. В комнате было тяжело, не физически, а духовно. Как будто воздух густой, как будто стены давят. Я начал осматривать комнату и нашел. В углу, за шкафом, старая книга, потрепанная, без обложки. Оказалось, сборник заговоров и черных молитв. Бывшие хозяева оставили. Или кто-то подложил, неизвестно. Но книга лежала там годами и отравляла пространство. Мы вынесли книгу, сожгли с молитвой. Я осветил комнату, окропил каждый угол святой водой. Прочитал молитву на освящение жилища. Поставили в комнате икону и зажгли лампаду. Тамара Ивановна позвонила через 3 дня. «Батюшка, Мурка спит в этой комнате. Пришла, легла в центре и уснула. Впервые за 5 лет. А я зашла и ничего. Тишина, легкость, как будто другая комната». Мой совет: если в вашем доме есть место, которое вызывает необъяснимый страх, не игнорируйте. Осмотрите внимательно. Может быть, там спрятан предмет, который не должен быть в христианском доме. Осветите это место, поставьте икону, и страх уйдет. Дорогие мои, мы разобрали 5 знаков. Давайте теперь я дам вам четкую инструкцию, что делать, если вы с этим столкнулись. Первое. Не паникуйте. Страх – это то, чего хочет враг. Страх парализует, лишает сил, заставляет забыть о Боге. Помните слова Писания: «Не бойся, ибо я с тобой». Второе. Перекреститесь. Крестное знамение – это щит. Простое движение руки, а за ним стоит сила Голгофы. Сила креста, которым Христос победил смерть. Ни один бес не выдерживает крестного знамения, наложенного с верой. Третье. Прочитайте молитву. Если проснулись ночью в страхе, читайте «Да воскреснет Бог» и 90-й псалом.
Если не помните наизусть, читайте: «Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного». Повторяйте, пока страх не уйдет. 4. Окропите дом святой водой. Пройдите по каждой комнате, каждому углу, крестообразно, сверху вниз, слева направо, со словами «Во имя Отца и Сына и Святаго Духа». 5. Осветите квартиру. Пригласите священника. Это самая мощная защита. После освящения дом становится малой церковью, и враг не может войти туда, где совершено священнодействие. 6. Исповедуйтесь и причаститесь. Потому что самая частая причина духовных атак – наши нераскаянные грехи. Они как дыры в духовной броне. Через них враг проникает. Закройте эти дыры покаянием, и броня станет непробиваемой. 7. Молитесь каждый день. Утром и вечером. Это ваша духовная гигиена. Как вы чистите зубы каждый день, чтобы не было болезни, так и молитесь, чтобы не было духовной заразы. Отдельно хочу рассказать о том, как правильно готовиться ко сну, чтобы ночь прошла мирно. Перед сном выключите телевизор и телефон хотя бы за полчаса. Экраны возбуждают ум и не дают душе успокоиться. Перекреститесь. Прочитайте вечернюю молитву, хотя бы короткую. Окропите подушку и кровать святой водой. Перекрестите окна и двери. Да, это не суеверие, это древняя православная традиция. Вы запечатываете вход крестом. Положите рядом с кроватью Евангелие или молитвослов. Это не магия, это присутствие Слова Божьего в вашем пространстве. Повесьте крест над кроватью, если его еще нет, и поставьте икону в спальне. Засыпайте с молитвой. Последнее, что произносят ваши губы перед сном, должно быть обращение к Богу. Ни новости, ни сплетни, ни тревоги, а молитва. Тогда вы засыпаете под защитой и просыпаетесь в мире. А сейчас, дорогие мои, обещанная защитная молитва на ночь. Встаньте, если можете. Перекреститесь. Помолимся вместе. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, огради меня на сон грядущий святым крестом Твоим непобедимым. Поставь, Господи, ангела Твоего светлого у изголовья моего. Да хранит он меня в часы ночные, от всякого зла, от всякого страха, от нападения бесовского и от наваждения вражия. Отгони, Господи, от ложа моего всякую нечистоту и всякую тьму. Да не приблизится ко мне лукавый, да бежит от креста Твоего, как тьма бежит от света, как дым рассеивается от ветра. Покрой меня, Господи, покровом Твоим, осени меня крылом милости Твоей. Дай мне сон мирный и спокойный, без страха и без тревоги. Пресвятая Богородица, Матерь Божия, стань у моей постели незримой стражей, покрой меня честным покровом Твоим, не дай врагу коснуться души моей. Ангеле, хранителю мой святый, не отступи от меня ни на мгновение. Стой на страже во все часы ночные. Разбуди меня для молитвы, если будет в том нужда, но не дай врагу разбудить меня для страха. Господи, в руки Твои предаю дух мой. Ты же, Господи Боже истины, спаси меня. Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Перекреститесь трижды. Аминь, аминь, аминь. Дорогие мои братья и сестры, сегодня мы говорили о ночи, о тех знаках, которые приходят в темное время суток, о стуках, звуках, страхах и видениях. Я знаю, многие из вас слушали и узнавали свою историю. Многие кивали и думали: это про меня, это в моем доме, это каждую ночь. И я хочу сказать вам самое главное: вы не одиноки. И вы не сумасшедшие. То, что вы переживаете, реально. Духовный мир существует, и он гораздо ближе, чем нам кажется. Но вот что еще реальнее – Бог, Его сила, Его защита, Его любовь. Ни один бес, ни одна темная сила, ни один ночной кошмар не может противостоять имени Христа. Ни один. Вспомните слова апостола Павла: «Если Бог за нас, кто против нас?» Никто, дорогие мои, никто.
Тьма сильна только тогда, когда мы забываем о свете. Враг побеждает только тогда, когда мы бросаем оружие. А наше оружие – молитва, крест, святая вода, исповедь, причастие. Это не просто слова, это реальная сила. Я видел ее действие 1000 раз за 30 лет. Видел, как одно крестное знамение останавливало то, перед чем врачи разводили руками. Видел, как одна молитва возвращала мир в дом, где царил ужас. Видел, как святая вода очищала место, пропитанное тьмой. И вы увидите то же самое, если будете верить, если будете молиться, если не отступите. Не бойтесь ночи, дорогие мои. Бойтесь только одного – забыть о Боге. Пока вы с Ним, вы в безопасности. Пока горит лампада, тьма не войдет. Пока на груди крест, враг не коснется. Молитесь перед сном, каждый вечер, без исключений. И учите этому своих детей и внуков. Передайте им эту защиту, чтобы и они знали, в ночи есть тот, кто не спит, кто хранит, кто оберегает. «Не дремлет и не спит, хранящий Израиля», — говорит псалмопевец. «Не дремлет и не спит Бог, хранящий вас». Спите спокойно, дорогие мои. Господь на страже. Подпишитесь на канал, поставьте лайк, нажмите колокольчик, напишите в комментариях «Защита», и я помолюсь за каждого из вас. Поделитесь этим видео с теми, кто плохо спит, с теми, кого мучают ночные страхи, с теми, кто не знает, что делать. Возможно, именно это видео изменит их жизнь. Храни вас Господь. Пресвятая Богородица да покроет вас покровом своим. Ангел-хранитель да встанет у вашего изголовья. Мир вашему дому, покой вашей ночи, свет вашей душе. С любовью, ваш отец Петр.